Так, я сопровождаю КамАЗ. Смотрите, сначала давайте здесь сначала, а потом, если хватит, уже назад. Главное, чтобы сюда не заехал, да? Андрюх, ты внутрь не заходишь. Везде идут ремонтные работы. Классно. И на фасаде. Сейчас идут рядом. Наташка, как идут ремонтные работы? А я не буду торопиться, посмотрите. Что не торопишься? Торопиться не буду. На рынку хочешь? Где мне? Слушай, а ты же говорил, что сегодня снимут, нет? Или уже нет? Снимет сегодня, да. Сегодня снимут? А я все этаж закрасила. 9-й?